Мы привыкли видеть Warhammer 40 тысяч безнадежно мрачной вселенной с бесконечными жестокими войнами. Но даже в таком месте можно жить припеваючи, если у тебя есть деньги или ты родился в нужной семье. Политические элиты, олигархи, потомственные чиновники – здесь хватает своих богатеев. Некоторые совсем обнаглели и коррупцией чуть не развалили империум, другие живут бизнесом. Есть, конечно, и не слишком избалованные и мерзкие, но обо всем по порядку. Вы на канале FunPay, той самой торговой площадки с дешевыми ключами. Про богачей Вархаммера вам расскажет сценарист Достит, на озвучке диктор Андрей Хайвер, а монтажом заведует Владислав Рязанов. Погнали! Okay, let's go. Но сперва инди-пауза. Вместо банков или курсов канал FunPay бесплатно рекламирует инди-игры. Сегодня это стратегии и мрачняк. Специально для фанатов Вахи. Ссылки на игры в закрепленном комменте. Что понравилось, добавьте в желаемое. Ну прям не поленитесь, добавьте. И вернемся уже к богачам Вархаммера. Элитно жить не запретишь, даже в Вахе. Богачи вселенной Warhammer 40 тысяч в повседневности одеваются в духе викторианской эпохи. Женщины, например, могут позволить себе лучшие платья из качественного шелка. Распространены среди дам Империума и корсеты, чтобы подчеркивать округлую грудь. К волосам и одеждам крепятся дорогие броши и камни. Оно и понятно, среди сливок общества нужно выглядеть дворянкой, а не дворняжкой. Как богатые женщины, так и мужчины часто кажутся очень юными, но не стоит обманываться. Им доступны лучшие омолаживающие процедуры, которые позволяют не только сохранять красивую внешность, но и жить дольше 600 лет. Аристократы Вахи обожают все огромное, величественное. Большинство из них любят высокие потолки, красивые посадочные площадки воздушного транспорта, мерцающие яркими огнями, длинные полированные столы из дорогого дерева, гобелены, хрустальные изделия, резные и тяжелые двери, большие скульптуры и символы на религиозную тематику. В общем, все как у нас. Последний пункт особенно важен. Подчеркнуть свою религиозность перед другом просто необходимо для богачей. Надо выпятить свою силу веры как можно сильнее. Челноки типа Кондор или Аквила – самый распространенный личный транспорт богатых чиновников и более влиятельных людей. Он перевозит 5 человек, включая пилота. Конкретно аристократа обычно сопровождают 2 телохранителя и какой-нибудь адепт, чтобы все записывать и давать советы. Питается аристократ не обязательно хорошо. Быть может, я вас удивлю, но вот вы, по меркам Вахи, скорее всего, кушаете как дворянин. Не вся знать Империума может позволить себе нормальные фрукты и стейки. Галактика большая, и дефицит продуктов сказывается даже на богачах. Самые распространенные мясные продукты – это мясо Грокса, существа, похожего на рептилию. Амбулы также идут в пищу. Они похожи на гуманоидных насекомых. На стол аристократии попадает и свинина. Правда, даже среди образованных тяжело отыскать такого человека, кто знает, как свинья хотя бы выглядит. Если только образованный не работал на сельхозпланете. Свиней кормят искусственной пищей и специальными гормонами. Мясных животных в Вахе вообще раскармливают до таких размеров, что они не могут ходить из-за своей огромной массы. Тонкие ноги ломаются под такими тушами. Так что мраморные там не только коровы. Кстати, о коровах. Они, оказывается, тоже есть. Упоминались, например, в цикле Криптетеры. Но стейк и рибай дворянам только снится. Если можешь не спать, не спи. Сон для слабых.
Коровы в Вахе – легендарные создания, такие же редкие, как реликвии святых. Все знают, что они существуют, но никто их не видел. Если кто-то и добывает себе стейки под прожарочку medium well, то не меньше, чем по цене целой планеты. Из экзотических и редких фруктов популярны яблочные персики. Гибриды угадайте чего с чем. Пьют аристократы кадийское вино. Это самый дорогой напиток во вселенной Warhammer 40 000. Его изумительный вкус толкает знать на самые необдуманные поступки. Порой они готовы пойти на убийство за какой-нибудь редкий сорт. Амасек – местное пиво хорошего качества, но для элиты варятся еще более годные варианты этого напитка. Дамаскин – дорожный алкогольный напиток средней крепости типа вермута с мягким растительным вкусом и привкусом миндаля. Ну и водка. Я не шучу, хотя прямым текстом об этом нигде не говорилось, но в тех же криптах Терры, отвечающий за челноки мастер смены Холбик, побухивал фильтрованную воду со спиртом. Ну что это, если не наша родная? А еще он в свой коктейль кардамон добавлял. Надо попробовать, потому что мне больше 21 и можно все на свете, а вы, если еще не доросли, помните, что алкоголь вреден для вашего здоровья. Возвращаясь к криптам Терры. В числе прочего, там описывали, как влиятельные люди перебиваются обычной кружкой кофе и протеиновыми батончиками, а целый инквизитор хлебал обычный кипяток с сахарным сиропом. Следующий товар вы никогда не угадаете. Дорогущий, востребованный и неожиданный. Пергамент. Много тысяч лет он был основным материалом для записей среди ученых мужей и женщин. Он крепче бумаги и дешевле кристаллопластика. К нему привыкли настолько, что особо шизанутые приравнивают другие материалы для письма к ереси. Часть пергамента делается из шкур, но в основном он изготавливается в лабораторных условиях из разных генетических материалов. Но не всех благородных ученых и писцов устраивают общие стандарты. Одни платят громадные бабки, чтобы им изготавливали пергамент из шкуры конкретного живого существа. Другие вовсе такие извращенцы, что любят наблюдать, как авторучка царапает своим металлическим наконечником места, где росла шерсть и проходили кровеносные сосуды. Но вы же Вархаммер не забыли? Самый дорогой пергамент изготавливают на самой Терре, столичной планете человечества. Этой работой на протяжении поколений занимаются целые династии. Семья, контролирующая производство и рынок пергамента, непременно будет вертеться в высших кругах Империума или хотя бы своей звездной системы. Ну и, конечно же, богачи не могли бы существовать без обслуживающего персонала. Хороший слуга своего рода ценный ресурс. Еду и приготовит, и принесет, уборочку сделает и все что угодно еще, что ему господа поручат. В обслугу берут самых спокойных и покорных людей, чей разум чист от ненужных мыслей. Слуги элиты могут позволить себе какую-нибудь похлебку из овощей, если повезет, даже с кусочком мяса. Вместо молока – синт-лактоза, жесткая койка, зато без вшей. Поверьте, это очень хорошие условия жизни во вселенной Вахи, и мало кто из слуг захотел бы что-то менять. Тут можно вспомнить сервиторов, привести их в пример как идеальных слуг. Но это не так. Предпочтение при найме всегда отдается человеку с целыми мозгами. Пользы от такого будет все-таки больше. Сервиторы служат разве что чиновникам и трудягам высшего общества, как работники уровня «принеси-подай», не более. Больше скажу, даже техножрецы ценят живого человека выше слуги с лоботомией. Что касается денег в Warhammer 40 000, то тут все очень сложно. В Империуме нет единой валюты. Где-то могут быть кредиты, на другой планете кроны или дукаты. Каждый мир и система копит средства и расплачивается своим способом. Количество тех или иных средств, которые должен платить мир, определяет орган под названием Adeptus Monitorum. Он занимается не только регулированием стоимости валют, но и определяет расчетную стоимость имперской десятины. В каком-то смысле именно десятиной все измеряется. Большинство планет вообще не платят деньгами. Они рассчитываются с Террой различными товарами, а своей собственной валютой пользуются чисто у себя на внутреннем рынке. Конечно же, есть всякие курсы обмена одной валюты на другую, но не пытайтесь в этом разобраться, если хотите сохранить психическое здоровье. И на этом мы заканчиваем. С введением. Дальше пойдет настоящее видео, в котором мы поговорим о конкретных видах ваховских элит и местах их обитания. Начнем, конечно, с самого-самого верха. Политические элиты. Сначала расскажу не совсем про богачей, но если вы вообще не знакомы с Вахой, то вам будет с Вахой.
сквозь свахы, то вам будет полезно чуть больше узнать о главных, более главных и самых главных людях в Империуме. Больше 10 тысяч лет назад, то есть во времена Вархаммер 30 тысяч, когда предатель Хорус, бывший примарх Легиона Лунных Волков, сделал своего отца калекой, государство осиротело. Император навечно приклеился к Золотому Трону, а примархи, его генетически усиленные дети-полубоги, остались разобщенными. Те из них, кто не погиб. Часть переметнулась к богам хаоса, а другая бросилась восстанавливать разрушенную галактику. Центральной фигурой тогда стал Рабаут Джилиман, примарх Легиона Ультрамаринов. Он обладал завидным талантом администратора, а по характеру являлся прагматиком, умеющим принимать взвешенные решения в любой ситуации. Лучшего лидера у раненого Империума быть не могло. Джилиман расформировал легионы космодесанта, а точнее разбил их на 1000 небольших орденов, чтобы больше никогда не было власти целого легиона в руках одного человека. Это стало гарантией, что масштабного предательства, какое учудил Хорус, не повторится. Однако важнейшей для нашего ролика реформы Рабаута стало создание Сената Империума, он же Высшие Лорды Терры. Рабаут возложил на лордов обязанности по толкованию всему человечеству воли Императора. По факту наделил их полной властью над государством. Сам Джилиман принял титул лорда-командующего и отправился очищать Империум от остатков еретиков, пока не получил смертельное ранение от предателя Фулгрима, еще одного примарха, и не отъехал в стазис на целых 10 тысяч лет. И ровно столько же лет Сенат Империума жил под коверными интригами. Конечно, это вам не Ильдары, которые из-за своей любви к интригам развалили собственную цивилизацию. Но лорды вполне справлялись с задачей гадить друг другу 24/7. Воскресший в 40-м тысячелетии Рабаут ужаснулся от того, во что превратился Империум. Религия, против которой так боролся император, стала основой государства. И даже больше, его самого превратили в объект поклонения, то есть в Бога. Когда-то владыка человечества именно за такое обожествление наказал Ларгара, еще одного своего сына-примарха, после чего Ларгар и переметнулся к хаосу, и Хоруса за собой уволок. Высшие лорды Терры же любые инициативы, которые хотели протолкнуть, проталкивали под видом воли императора. Коррупция, как она есть. И, конечно, одни коррупционеры мешали другим, так что там и до междоусобиц доходило. 10 тысяч лет человечеством управляла кучка озлобленных олигархов. В итоге столь нестабильная организация оказалась вообще не готова к большой беде. Пришел Абаддон, преемник Хоруса. Пришел и устроил 13-й черный крестовый поход, в ходе которого пал знаменитый мир-крепость Кадия и образовался Великий Разлом. Варп-шторм, расколовший Империум на две части. Империум Нигилус, то есть темный, и Империум Санктус, светлый. Темный — это тот, куда не доходит свет астрономикона, психического маяка на Терре и путеводителя для кораблей. Остались там ребята без света наедине с мракобесами, короче. Тысячи планет Империума пропали в варп-шторме. Само существование государства оказалось под вопросом. Рабаут Джилиман, взглянув на такое безобразие, решил наказать бездельников лордов Терры и даже лишил должностей тех, кто больше остальных мешал его планам. А кого-то еще и, скажем так, выпорол. Тогда примарх ультрамаринов и понял, что отдавать власть какой-то кучке сомнительных, пусть даже знатных типов – плохая идея, и принял титул имперского регента, то есть принялся лично контролировать все планы высших лордов Терры. Стал эдаким ремнем, зависшим над жопкой хулиганов из Сената. И вот вы, наверное, думаете, что дан ответ на вопрос, кого может бояться сам Сенат Империума. Но не так все просто. Да, Джилиман пришел, ножками потопал, поругался страшно, но не смог устранить междоусобицы среди знати. Скажу больше, даже некоторые планетарные губернаторы все еще ведут себя так, как им вздумается, просто потому что вредные привычки, появившиеся за 10 тысяч лет, так просто не выдавишь.
даже если ты здоровенный полубог в бронекостюме. В итоге Рабаут закрыл глаза на многие бесящие его моменты и даже стал использовать религиозный фанатизм нынешнего империума в свою пользу. Решение, может, и не идеалиста, но прагматика. Ну, разобрались с предысторией. А как эта буйная знать живет сейчас? Лордов Терры нельзя назвать просто богатыми людьми, потому что богатство для них — это слишком дешево. Они баснословно богаты. Даже аристократы из Адептус Терра ощущают между собой и лордами неприличный разрыв. Лорды обладают колоссальным влиянием, которое их династия накапливала тысячи лет. Каждый лорд – владыка маленькой империи со своими ресурсами и производством. При этом они, если что, не полубоги, как примархи или космодесантники. Биологически лорды – обычные люди, так что ничего человеческое им не чуждо, особенно по части поиска выгоды и заботы о своей шкуре. Лорды готовы на любую подлость ради сохранения своего положения. Хотя пропаганда, конечно же, утверждает обратное, настаивает на праведности и непогрешимости членов Совета. Но в это верят разве что работяги. На, серьезно, ты не верил. Аристократы знают, что любой, кто получил место в Сенате, не попал туда благодаря миролюбивому характеру. Власть Империума всегда строилась на непоколебимой решимости кого-нибудь казнить или отправить в изгнание на рубежи темного космоса. Помимо регента и высших лордов Терры, Империумом управляет огромное количество других органов. Большая часть организаций, ответственных за вооруженные силы, торговлю и административную деятельность, объединены в вышеупомянутую Adeptus Terra. Отдельно существует Adeptus Mechanicus, где правят техножрецы, экклезиархия, духовенство и инквизиция. Хотя каждый из этих блоков служит Империуму, они обладают автономией. Лорды из орденов космического десанта редко попадали на политические должности, а с приходом Жилимана и вовсе перестали. Вероятнее всего, потому что по кодексу Астартес космодесантники должны служить человечеству, а не править им. А кодекс Рабаут уважает, он же сам его создал. Элитные курорты. Под нашим роликом про мирную жизнь в Ахе вы оставили множество комментариев с претензией, что мы не рассказали о райских мирах. Но понимаете, тот материал был про обычных работяг. Ну а планета удовольствий же для элиты. Рассматривая жизнь на планете удовольствий, можно в целом понять, как красиво живет знать. Это самые кайфовые места в Империуме. И простые смертные, если там и есть, то исключительно для обслуживания благородных. Часто богачи используют миры и сады, как их еще называют, для развлечений и приема высокопоставленных гостей. А сами могут там и не жить на постоянке. Эти планеты служат остановкой и местом отдыха для вольных торговцев, высших офицеров, представителей власти и многих других. Райские миры оправдывают свое название и ценятся за природную красоту. На них прекрасные сады, низкий уровень урбанизации, а также огромное количество людей искусства, вроде музыкантов и художников. Сюда же добавьте казино, рестораны и банкеты планетарного уровня. Вива Лас-Вегас! Если райский мир все же привлекает так много инвестиций, что обрастает большими городами, он может даже превратиться в цивилизованную планету, где не только отдыхают, но и строят, например, университеты и готовят лучшие умы человечества. А еще райский мир запросто может облюбовать экклезиархия, и он окажется красивейшим миром-храмом с кучей церквей. Планета для тусовки священников, в общем. То напряжение, в котором каждый день пребывают остальные люди Империума, на мирах удовольствий не ощущаются. Там живут в своей неторопливой атмосфере, проблемы остальной галактики их не колышет. Высшие военные прилетают сюда для медитации и отдыха от боевых действий, чтобы очистить свой разум и вернуться свежим на поля сражений. Прикольно. Простому гвардейцу такое только снится.
Жителей райских миров жаргонно называют садовниками, потому что они спокойные люди, жизнь которых намного приятнее и лучше, чем у других простых работяг в каком-нибудь мире ульи. Садовники всю жизнь учатся угождать знати. Они создают тот рай, ради которого богачи прилетают на планету. Не без труда, конечно же. Планета Ред, к примеру, состоит из огромного количества островов посреди теплого бирюзового океана. Она стала основным местом для высших чинов из Адептус Терра. Мир Кармин с его пышными лесами, морями и красивыми горными хребтами стал излюбленным местом офицеров, которые удовлетворяют там любые свои потребности. Но, как я уже говорил, райские места — это скорее курорты. Туда прилетают на время. Повседневный быт дворян от рая несколько отличается, особенно в перенаселенных городах-ульях. Элиты ульев. Большая часть человечества обитает в мирах-ульях, невозможно больших многоэтажных городах. И, конечно же, там есть элита. Она живет на самых верхних уровнях, в шпилях, пронзающих небеса. Самым крупным ульем Империума является столица – Терра. Святая Терра до отказа забита башнями, шпилями, узкими улицами и жилыми секторами. Это очень древний и плотно застроенный мир улей, который видел все возвышения и упадки человечества. Природной красоты на планете больше нет. Тут вся поверхность – один сплошной город. Отдохнуть у водички тоже не получится. Кварталы из Рокрита и Пластали полностью покрыли все моря и другие водные пространства. Рокрит — это такой аналог бетона в мире Вахи, а Пласталь — пластик, но такой, что прочнее самой стали. Отсюда и название из игры слов. Любому миру улью свойственно ярко выраженное социальное расслоение. Это тем сильнее заметно, чем выше находится уровень города. Нижние и средние уровни занимают простые работяги, тогда как высоко расположены органы администрации и вся аристократия. Богачей называют жителями железных шпилей. Каждый из этих шпилей чья-то вотчина, зона ответственности. Слуги, которые обслуживают знать, за всю жизнь ни разу не покидают родной шпиль. Если отдельные миры ульи могут иметь хотя бы какие-то пустоши, то на Терре нет ни одного места, не преображенного человеком. Как вы могли догадаться, человека непростого. Да, тут тоже есть крепостные и другая чернь, но даже они живут в разы лучше, чем граждане любого другого мира улья. По мнению трудяг с других планет, трудяги с Терры как сыр в масле катаются. Чтобы прокормить столицу человечества из Вархаммер 40 000, каждый час там приземляется 1 миллион грузовых челноков, доставляя все новые товары для вечно голодной планеты богачей. Терра — это бездна, которая всасывает в себя все, до чего может дотянуться. Она не делится товарами с другими планетами. Мир элиты только потребляет. На Терре нет ни сельского хозяйства, ни добывающей промышленности. Она почти целиком зависит от внешних поставок. Если они по какой-то причине прекратятся, планету ждет коллапс. Разумеется, людей, которые мечтают попасть на Терру хотя бы как турист или паломник, не счесть. Особенно вторых. Миллионы пилигримов прибывают на планету, чтобы увидеть священные стены Дворца Императора. Особенно фанатичные последователи владыки человечества готовы терпеть любые лишения и всю свою жизнь положить, лишь бы высадиться на Терре и хоть одним глазком полюбоваться ее золотыми шпилями, которые прежде видели лишь на иконах и картинах. Но если подсчитать долю тех, кто смог добраться до Терры и не умереть по дороге от всех, кто просто попытался это сделать, то цифра выйдет удручающе маленькой. И даже тем, кто добрался, радоваться рано. Не только Дворец Императора, но и саму планету охраняют так тщательно, что просто так по ней не прогуляться. Нужно пройти долгую бюрократическую процедуру. Если не умер в пути, то вполне можешь встретить свой конец в пропускном пункте на Луне. И это еще не все. Затем нужно пройти через орбитальные станции, где тоже придется играть в симулятор очереди. Процитирую книгу «Крипты Терры. Прогнивший трон» Криса Райта. Поговаривали, что человек может родиться, прожить всю жизнь и умереть в этих громадных сортировочных центрах, пока его документы мучительно медленно проходят свой путь через бесконечную вереницу чиновников и служащих.
Иногда бумаги терялись, иногда их кто-то крал. Ведь это были лишь крохотные крупицы в бесконечной лавине документов, заставлявших биться больное сердце бюрократической машины Империума. Помимо же шпилей, прям как на иконах, туристы и паломники носятся по планете громадными толпами, чтобы успеть на религиозные мероприятия экклезиархии. Одно из таких – Сангвинала, поминание примарха Сангвиния, который спас императора. Сангвиналу отмечают по всей галактике. Праздник для людей Вахи, как для нас, новогодние каникулы. Люди в это время отрываются на всю катушку. Разумеется, поучаствовать в Сангвинале на самой Терре – захватывающий дух опыт. Любят Сангвиналу еще и потому, что это праздник для всех. На его время все получают заслуженный отдых. Это по-настоящему народное событие. На Святой Терре отметить торжество особенно желанно для любого религиозного человека, потому что паломники могут лицезреть обряд поминовения, проводимый на месте легендарного боя Сангвиния с Хорусом. При этом дни Сангвиналы – настоящее испытание для силовиков. Простые работяги в это время впадают в пьяный кураж и становятся буйными, но так все и было задумано. Страдающим жителям Империума давали хотя бы в это время выпустить пар. Но когда праздник кончается, бедолаги возвращаются к своему подавленному существованию, к постоянному страху перед властимущими и тяжелому труду ради блага богачей. Работяги в Вахе даже не догадываются, какой силой обладают. Организованные грамотным лидером, они запросто сметут местных адептус арбитрос и пробьют себе дорогу наверх, чтобы спросить с дворян за все гонения. Но вот аристократия очень даже это понимает, поэтому за смутьянами пристально следят. Каждый мир улей – пороховая бочка, готовая к взрыву в виде восстания. Через жилые районы обычно проходят защитные овраги и стены из толстого металла, чтобы в случае бунта богачи могли защититься. Бедняков пристально пасут дозорные башни со смертоносными лазерными турелями. Кроме того, любой рубеж обороны защищен включенным пустотным щитом. Символично получается. Щит как бы разграничивает богатых и чернь. Так и живут аристократы, всегда готовые защищаться от своего же народа. Богачи и простые люди в мирах ульих Вахи разделяются не только высокостью этажа, но и даже дорогами для машин. Пока одни магистрали служат богатым, на других стоит в пробках нищета. Например, на Терре магистраль Via Exclusiva служит силовым структурам. Полиции никто не должен мешать перемещаться. Простые жители ездят по более широким Via Ordinaria. Пробки в мирах ульях – константа. Добраться до нужного пункта – та еще задача. Via Prohibida – магистрали для богачей Империума. Правителей, чиновников, агентов Инквизиции, адептов Экклезиархии и других. Это самые узкие дороги, которые проходят гораздо выше остальных. Их маршруты более короткие и связывают крупнейшие административные центры. Однако даже по ним бывает сложно добраться до нужного места без пересадок на другие трассы. Ну а там, где есть так много людей, правил и законов, конечно же, много и бумажной волокиты. Элитные чиновники. Бумажные функции по всему Империуму выполняют люди, которых называют адептами. Больше всего их в Adeptus Administratum, центральном органе Adeptus Terra. Иными словами, это привычные нам чиновники. Имперская поговорка гласит: Adeptus Terra – колеса и шестерни, что движут Империум, а Administratum – масло, что смазывает этот титанический механизм. Без Администратума колеса Adeptus Terra прекратят свое вращение, и Империум рухнет. В одном только дворце императора трудится... Загадайте число. Сколько, как вы думаете? А пока думаете, помогите Вахе выйти в массы. Поставьте этому видео лайк, напишите комментарий, подпишитесь на канал и включите уведомления. Во славу императора. Все сделали? Тогда отвечаю, во дворце императора трудится около 10 миллионов чиновников, а магистр администратума по совместительству всегда занимает должность одного из высших лордов Терры. Адептами называют также и почетных слуг Империума, например, Адептус Астартес, космодесантники. Женщинам тоже присваивается титул адепта, Адепта Сороритас, воительницы, защитницы веры. Но в широком понимании, когда говорят адепт, имеют в виду
виду именно чиновников, писарей, секретарей. Работники из Adeptus Ministorum трудятся в хорошо обставленных и чистых помещениях с глянцевыми стенами. Шпили администрации, как и у любой элиты, снабжены воздушными фильтрами. Грязной, уличной загазованностью дышат только бедняки. По широким лестничным проемам башен с пачками пергамента в руках туда-сюда снуют адепты в мантиях из синтетической шерсти. За ними носятся сервочерепа, роботехнические устройства, созданные, собственно, из черепов самых преданных адептов Империума. Чем ближе к верховной власти работают адепты, тем тише в коридорах, где они ведут свою деятельность. Высокопоставленные слуги власти всегда двигаются медленно, тихо и с достоинством, никуда не торопятся. Адептами становятся самые разные люди, даже низкого происхождения, если таланты позволят им пробиться наверх. Но в этом видео нас интересуют те, кому таланты не нужны. Знатные люди тоже, представьте себе, работают. Хотелось бы сказать, что наравне с остальными, но все-таки они немного равнее. Чаще всего дворяне поколениями трудятся в какой-то одной сфере. Адептами знатные выкормыши становятся просто потому, что им так по праву рождения положено. Дед его был адептом, отец был адептом, и он станет адептом. Таких с самого детства обучают в лучших заведениях. Им не приходится изнурительно трудиться, чтобы попасть в Adeptus Administratum или другую организацию. В целом, адепты, даже не обязательно знатные, одни из самых образованных людей в Империуме. В каком-то смысле все они – элита общества. Это библиотекари, архивисты, кураторы, писцы, логисты, переводчики и другие специалисты. На войне адепты тоже служат. Они кажутся безобидными и вряд ли имеют на вооружении что-то, кроме автопистолета, но у них есть доступ к куда более серьезному оружию – знанию. Адепты служат советникам по тактике, кодировщикам и просто собирают данные о той или иной планете. Такие обычно возвращаются с войны и говорят: «Да я так, писарем в штабе отсиделся». Хотя их вклад в победу на поле битвы не менее весомый, чем у солдата. Гвардеец умеет сражаться с врагами Империума, а вот в какую сторону воевать, ему подскажут знающие люди после должного изучения местности и той силы, с которой им предстоит столкнуться. Знатные адепты живут интригами и держатся особняком от людей простого происхождения. У любого благородного человека найдутся враги и соперники, а если нет, он обязательно постарается их приобрести или объединиться с кем-нибудь для игры против влиятельных. У дворянина за спиной всегда есть люди, желающие его убить или хотя бы причинить вред. Однако все это делается не из злобы и даже не столько для карьерного роста. Больше всего дворяне озабочены укреплением положения своей семьи в любой сфере, где они работают, а остальное их волнует не так сильно. Да похуй. Главное, чтобы династия выжила и прочно укрепилась в высших кругах Империума. Из всего этого вытекает, что выживание простого человека в органах Adeptus Terra кроется в незнании. Любой адепт простого происхождения предпочтет не обладать информацией, которая несет в себе хоть какую-то ценность для знати. Лучше не ведать, что кто-то там из знатных адептов еретик, богатая дама торгует запрещенными веществами, а благородный коллега-чиновник берет взятки. Ну его нафиг! Стать соучастником и привлечь внимание силовиков, а может быть убитым, потому что ты рискнул выступить свидетелем? Кем бы ни были эти прогнившие чиновники, всегда проще ничего о них не знать. А если информация все же дошла до работяги-писца, ему нужно научиться такое забывать и спокойно возвращаться к своим пергаментам. Игры богачей не для него. Но не стоит думать, будто благородные вообще не работают, заняты только интригами и взятками. Дворянин вполне может быть достойным и ценным адептом, а главное, он абсолютно точно знает о долге, который обязан выплачивать императору каждый день. Ведь этому учат с детства. Но даже достойных и ценных едва ли волнуют нищие неудачники. Межпланетная элита. Итак, Империумом, помимо лорда-регента, рулит феодальный строй. Высшие лорды Терры и Adeptus Terra. Но это еще не все. Между одной и другой планетой обычно мало общего. Помимо разной культуры, особенностей языка и внешности местных людей, в каждом мире правит еще и свой планетарный губернатор. Чаще всего из династии губернаторов, которая за много веков, а то и тысячелетий выстраивает свои собственные порядки. Я выше упоминал, что некоторые настолько борзы
дерзеют, что могут не соглашаться с самим Жилиманом, лордом-регентом, но это не значит, что на них совсем уж нету права. По губернаторскую душу обязательно придут, если планета не заплатит империуму десятину. Система налогов гибкая. Платить можно солдатами, сельхозпродукцией или просто валютой, кредитами. Почему еще жизнь губернатора не всегда сахар? Он, пусть и относится к небожителям, все равно обременен огромной ответственностью. Ему нужно следить за вспышками даже небольших бунтов, а уж тем более вовремя замечать ересь. В случае последнего он достанет визитку, где написано «Лучше звоните инквизитору». В общем, нужно реагировать на любые угрозы, внешние или внутренние, и принимать важные решения по дальнейшему развитию планеты. В совсем тяжелых случаях, когда от угрозы не отбиться силами планетарной обороны, губернатор имеет право послать сигнал о помощи в Адептус Терра, и тогда пришлют спецназ, то есть космодесант. Вообще, Империум состоит из такого огромного количества планет, что их число не знает ни один человек. Даже на карту их все никто не пытался наносить. Кроме того, какие-то планеты открываются, другие пропадают в пламени войны или в варп-штормах. И все это постоянно каталогизирует Адептус Администратум. Правда, Адептус Терра в своей пропаганде вещает, что вообще все находится под властью Императора. Человечество, планеты, галактика, в конце концов. Ну пусть какие-то миры и заняты ксеносами, но якобы время. Таким образом, считается, что там, где кончается Империум, кончается и галактика. Впрочем, люди могут считать, что захотят, но по правде не смогли завоевать не только всю галактику, но и навести порядок на уже захваченной территории. Империум настолько сильно страдает от своей же громадности, что уже физически не способен реагировать на все возникающие угрозы и контролировать каждого планетарного губернатора на предмет предательства. А после появления Великого Разлома ситуация и вовсе усугубилась. Чтобы планеты могли обмениваться товарами, существуют целые династии капитанов-хартистов. Эти феодалы связывают Империум большой паутиной, и только благодаря им человечество удерживается от распада. Они возят руду с астероидов на миры кузни, доставляют боеприпасы для боевых флотов и армий, направляют провизию сельскохозяйственных миров в перенаселенные и вечно голодные города-ульи. Одного убитого капитана-хартиста достаточно, чтобы целые планеты из процветающих скатились в каменный век. Каждый знает, что хартисты феноменально богаты. Если военные дворяне постоянно находятся в поиске средств на поддержание множества боевых фронтов, торговцы умудряются еще и накапливать богатство. Вотчины дворян-хартистов являются узлами, где сливаются воедино все денежные потоки. Играли в Европа Универсалис 4. Видели там торговые узлы? Вот и представьте такие же узлы в галактике Вархаммер 40 тысяч. Но пока одни торговцы занимаются доставкой и набивают карманы внутри самого Империума, другие отправляются в далекий космос на жуткие и неизведанные территории. Они находят и отмечают для колонистов новые планеты, таким образом пробивая человечеству дорогу в будущее. Вольная элита. Твоя миссия — вести поиски в темноте и взять все, что найдешь. Возьми чужое богатство, забери их жизнь, захвати их планету. Возьми все, но не спеши нести домой. Не возвращайся, пока не сделаешь это 100 раз. Умберто II, экклезиарх и высший лорд Терры, вручает торговый патент леди Аканте, новому вольному торговцу. Вольные торговцы появились еще в те далекие времена, когда император объединил человечество и только начал свой великий крестовый поход по галактике, то есть в 30-м тысячелетии. Владыка придумал идею выдавать торговые патенты самым влиятельным людям, чтобы они свободно перемещались и исследовали галактику, отмечая новые места и передавая о них данные. Этим он поощрял самых выдающихся руководителей Империума или, наоборот, таким неочевидным способом отправлял в ссылку тех, кто его не любил. В любом случае, сама цель не в этом, а в том, чтобы ускорить темп освоения космоса. В 42-м же тысячелетии лучших представителей человечества отбирает на вечное путешествие канцелярия высших лордов Терры. Заодно Сенат продолжает традицию по высылке куда-то подальше персон, которые им не угодны, но которых нельзя просто убить.
жить. Вольные торговцы обладают почти полной автономией. Магелланы, Колумбы и Лаптевы темного будущего отправляются так далеко и надолго, что чаще всего там и остаются. Пока исследователь находится далеко от границ Империума, он обрастает собственными альянсами, источниками ресурсов и связями. Некоторые остались преданными императору, продолжают честно присылать данные о новых территориях и исправно платить имперскую десятину. Некоторые положили на это болт, создали собственное государство в диком космосе и правят себе по кайфу. Опасно ли такое поведение? В теории – да. Но ты попробуй доберись до этого человека и накажи его. К тому же он вполне может содержать свою неплохую армию и отбиться от наказания. Отдельные вольные торговцы настолько оборзели, что стали форменными пиратами и даже не стесняясь сотрудничают с безжалостными корсарами Друкари. Или с ними же дерутся за господство. Отношения с ксеносами у вольных торговцев вообще интересное. Не такое, как в остальном Империуме. Расистов и ксенофобов среди торговцев, конечно, предостаточно, однако вполне распространена практика, когда вольный торговец обменивается с местными ксеносами товаром, пользуется их услугами и даже нанимает для работы на корабле или в свою армию, почти как в Star Wars. Торговый патент передается по наследству и является самой ценной семейной реликвией. Семья для вольного торговца – все. Получив в наследие флотилию родичей, только одному императору известно, как поведет себя наследничек. Но давайте пройдемся по конкретным примерам. Остерегайтесь вольных торговцев, мой принц. Они вступят в бальный зал, но превратят его в бойню. Галика Маэдес, последний выживший советник дома Виндалион. Элюция Уэйн и ее звездные странники получили громкую славу на весь Империум. Дама – идеальный пример вольного торговца. Наследница торгового патента, одинаково грациозна на приемах у высшей имперской знати и возвышаясь над трупами своих врагов. Она стильная и любит барокко, всегда привлекательная, но ей палец в рот не клади, оттяпнет, ведь Элюция всегда делает, что захочет. Элюция Уэйн – наследница династии, которая зародилась в 32-м тысячелетии. Немногие семьи вольных торговцев могут хотя бы приблизиться к такому количеству колоний, что основали Уэйны. Их род всегда был верен Империуму. Вот и Элюция присягнула на верность Рабауту Жилиману, готовая в точности выполнить любые его приказы. Она стала харизматичным лидером, а ее быстрое мышление не раз помогало ей избежать смерти. Династия Уэйнов всегда была сплоченной, но Элюция решила оставить семью и путешествовать со своим флотом и звездными странниками. Вольный торговец никогда не отвечала, почему так поступила. А что я сделаю? Возможно, ей так просто комфортнее. Элюция подвергла геноциду и полностью уничтожила ксеносов под названием Дхарлаки. Была отмечена как почетный служитель Марса за то, что передала техножрецам координаты планеты с самым богатым содержанием Прометия в Империуме. Также она разыскивается Инквизицией, в основном за убийство планетарных губернаторов. Имперские агенты знают ее под именем «Хозяйка Черного Флага». Орки системы Дондар называют Элюцию Дафафеддеф. Это что-то вроде пернатая смерть из-за головного убора с перьями. Корсары Друкари дали ей прозвище Фальгаэль – охотница. Это и много других прозвищ закрепились за Элюцией по всей галактике. А теперь клички. Мистер Коричневый, мистер Белый, мистер Блондин, мистер Синий, мистер Оранжевый, мистер Розовый. А чё я розовый? Потому что ты голубой, понятно? Кстати, команда Элюции нашла на одной из планет существо, потерянное и забытое человечеством. Не поверите, собаку. Восхищенные новым членом экипажа, звездные странники настояли, чтобы пса, которому дали имя Оксимилион, не подвергали ни одной аугментации. Возможно, он единственный хороший мальчик в Империуме, а может и во всей вселенной Вархаммер 40 тысяч. На примере Элюции вы можете осознать, насколько влиятельны вольные торговцы и как сильно они выбиваются на фоне остального Империума. Конечно же, Элюция не является исключением в своей любви к стильному поведению и вещам. Скорее будет странно, если вольный торговец не стремится к такому. Встречи вольных торговцев всегда приходят к неочевидному противостоянию, которое выражается в бахвальстве роскошью. Чем уникальнее оформлены залы и комнаты корабля, чем богаче украшения и чем лучше
больше одет сам вольный торговец, тем больше вероятность, что он произведет впечатление на себе подобных. Это уже традиция, ритуал целого сословия, не следовать которому стыдно. Тем не менее, различий между торговцами тоже хватает. Ян ван Естабаал, к примеру, является полной противоположностью Люции. Ян когда-то работал в администратуме и стал даже высшим лордом Терры, но заскучал на должности и не хотел состариться, сидя за документами. По собственной инициативе он был назначен вольным торговцем и отправился на фронтир. Там он заслужил репутацию неадекватного разорителя планет и кораблей. Дошло до того, что все добрые люди покинули его. С Яном остались лишь пираты, ренегаты и прочий сброд. Ян – пример падения богатого и влиятельного человека. А Валерий Бородин прославился как твердый лоялист и человек-крепость, под службу которого стекались все. У него служили гвардейцы, космодесантники, сестры битвы, техножрецы, да кто угодно. И слава императору, что эта кочевая армия сохраняла верность государству. Валерий запомнился как искатель затерянных в варп-шторме планет и как честный человек, ни разу не думающий о том, чтобы набить собственный карман. Патакс Хидстон двинулся кукухой и выбросил свою первую армию в открытый космос, потому что ему было скучно. Он предпочитает собирать вокруг себя только интересных людей и ксеносов. Сейчас в его вооруженных силах полно инопланетян, по той причине, что разнообразие – это интересно. Патакс обожает придумывать новые схемы по ассимиляции ксеносов в работу на Империум. Тайрел – разрушитель совсем маленького по меркам человека роста. Он снабдил почти все свое тело аугментациями, а сам является могучим псайкером. Это ужасный ксенофоб, которому доставляет удовольствие подвергать геноциду целые миры. Военные элиты. Из одного только слогана Warhammer 40 000 мы знаем, что в этом мире есть только война. На войне, конечно же, есть солдаты, куда без них. И вот этими солдатами должен же кто-то командовать. Эту ношу на себя берут семьи милитантов, дворян, которые из поколения в поколение служат офицерами. Дома милитантов живут войной, а их род долгой линией тянется от какого-нибудь великого героя, когда-то положившего начало династии. Такие семьи наиболее лояльны Империуму и чтут традиции. Их работа сложна, и часто бывает, что молодой аристократ больше не вернется домой. Тем не менее, он очень старается это сделать, потому что опять все упирается в крепкое положение среди других дворян. Как вольные торговцы соревнуются в роскоши, а властимущие перетягивают на себя влияние, так и военная знать старается утереть друг другу нос своими подвигами на полях сражений. Вернувшись домой, дворянин, с ног до головы покрытый шрамами, медалями и славой, станет предметом гордости для всей семьи и объектом зависти у других военных домов. Случается и такое, что вся дворянская семья умирает на войне, а единственный наследник – маленький ребенок. Таких осиротевших деток офицеров и других высших чинов Империума, например, администратума, государство берет под свое крыло и обучает. Обучающая организация называется Schola Progenium, и она с детства готовит детишек в военном и патриотическом ключе. Все комиссары имперской гвардии были когда-то прогенами, поэтому у них так сильно развит патриотизм и умение командовать. Большая часть арбитров имперских полицейских также выходцы из Schola Progenium. Многие инквизиторы, космодесантники и сестры битвы оттуда же. Вначале я обещал, что опишу не только избалованных дворян. Как вы уже видите, многим из военных с самого детства приходится тяжко, а смерть от старости им только снится. Голубая кровь не всегда гарантия хорошей жизни. Кушают офицеры куда скромнее, чем большинство другой знати. Например, комиссар Каяфас Каин не брезговал простыми гвардейскими пайками. А еще очень любил чай из танны, популярной травы в мире вахи, и бутерброды. Очень скромно для знатной особы. Те дворяне, что попали в Адептус Арбитрес, живут ничуть не лучше гвардейцев. Им приходится постоянно быть настороже, а их братья по полку все время гибнут на службе, к чему приходится привыкать. В мирах ульях они и вовсе как на войне, потому что приходится чуть ли не каждый день подавлять вспышки бунтов. Порой ситуация настолько серьезная, что арбитры берут на себя роль планетарной обороны, заменяя солдат. Пусть это и полицейские, но непривычные нам. Чтобы лучше визуализировать их работу, вспомните судью Дредда.
Имперские рыцари или квестер империалис – еще одно воинственное сословие дворян, очень консервативных. Это прожженные стопроцентные феодалы, рожденные на рыцарских мирах. Не путать с феодальными мирами. Как ни странно, но это разные места. Рыцарские миры, в отличие от феодальных, технологически развитые. Рыцари-дворяне управляют старомодными ходячими машинами, похожими на титанов, но меньшими по размеру. Эти мини-титаны были изобретены еще император знает когда, и технология их не менялась тысячелетиями. Но не стоит строить пренебрежительную мину. Со своей задачей переворачивать танки и превращать вражеские подразделения в кровавое месиво они справляются отлично. А если что-то работает, то зачем это менять? Рыцарь проходит специальный обряд, сливаясь с телом и душой со своей машиной, аналогично пилотам титанов. Чаще всего рыцарские миры служат культу Механикус и Амнисии. Инквизиторы вне элит. Внимательный фанат Вахи отметит, что инквизитор не обязательно знатный человек, но тем не менее элита из элит. Инквизиция не подчиняется никому, даже адептус терра, и инквизицию боятся все. Аристократы идут в организацию, чтобы бороться с могучими еретиками, ксеносами и демонами, но только если инквизитор их заметит и предложит стать учеником. Знатный инквизитор знает историю, коммерцию, политику и этикет. Но какое бы там образование у дворянина не было и какой бы элитой он себя не считал, путь инквизитора он начнет с должности аколита. Инквизиции плевать на голубую кровь. Аколитами становятся любые люди, если инквизитор захочет взять их с собой. Дворяшке придется смириться, что к нему не будет особого отношения. Собственно, его же инквизитор-наставник может быть простолюдином по происхождению. Никто из аристократов не рискнет навлечь на себя пристальное внимание инквизиции, ведь каждому отлично известно, что у нее такая власть, которая не снилась никакой знатной семье, какими бы богатствами она не обладала. Вот вы посмотрели все видео, узнали много про шик и блеск богатой жизни в Warhammer 40 000. Ответьте теперь на вопрос. Вы бы предпочли остаться работягой в реальности или стать богачом в Вахе? Можете ответить в комментариях. И там же напишите про богатеев, из какой другой выдуманной вселенной вы бы хотели узнать больше. А если вам интересно, как простые работяги живут-поживают в Империуме, посмотрите наш ролик «Мирная жизнь в Warhammer 40 000». Мы оставим ссылку на него в конце видео. Спойлер, работают до смерти, да и после смерти отправляются на переработку. С вами был канал FunPay. Спасибо вам за просмотр. Не забудьте чекнуть игры из инди-паузы в закрепе и до встречи в следующий четверг.